Добрый день, уважаемые коллеги. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. И сегодня мы поговорим о том, что в Днепропетровске стартовал благотворительный проект «Здоровая и счастливая родина». В пресс-конференции принимает участие глава общественной организации «Здоровая и счастливая родина» Горбунова Яна Николаевна и главный библиотекарь Днепропетровской центральной городской библиотеки Ольга Михайловна Лобачева. Итак, пожалуйста, Яна Николаевна, вам слово. Всем добрый день. С большим удовольствием представляем наш очередной благотворительный проект ежегодный. Он уже проходил у нас в прошлом году. Он совместный с нашей центральной городской библиотекой. Что же мы хотим этим проектом нашим донести до людей? То есть цель самого проекта — это дать знания о том, как создать здоровую, крепкую, счастливую семью, о том, как воспитывать детей, о том, как быть здоровым, дать знания о том, как быть успешным в этой жизни. Три основные темы, которые интересуют абсолютно всех. И эти темы у нас, к сожалению, не особо рассматриваются в нашей жизни, то есть нам не дают эти знания ни в школе, ни в других учредительных заведениях образовательных. Проект наш стартовал с 8 октября и продлится до весны. В прошлом году наших лекторов не отпускали до мая месяца, но в этом году планируем до апреля, наверное, точно будет лекция у нас проходить. Лектора у нас специалисты. В прошлом году тоже они были, у нас участвовали. Врач Айорвет, он читает блог по вторникам по семейным отношениям, воспитанию детей. Помимо того, что он врач, он еще и консультант по семейным отношениям. После лекции любой человек может также получить личную консультацию. По средам у нас будет читаться блок «Концепция здоровья», то есть о том, как правильно питаться, о том, что такое режим дня, о том, как поправить свое здоровье. Будут затронуты темы гомеопатии. Очень довольно-таки интересный блок востребованный. Точно так же каждый человек бесплатно может получить консультацию по своему личному здоровью специалиста. По пятницам будут читаться темы у нас ⁇ психолога, восточное направление, экология успеха ⁇ то есть о том, как раскрыть свое предназначение, как найти свой путь в жизни, как себя реализовать и о том, как быть успешным. Все лекции у нас проходят бесплатно. В 6 часов вечера начало всех лекций, продолжение до 8 часов. Где проходит? Центральная городская библиотека. На третьем этаже читальный зал. — На который, Ленина, да, которая угу. находится. — А точный адрес скажите? — Улица Ленина, 23. — Вы можете назвать его лектором? Потому что вы сказали, что у вас нет здоровья. Кто конкретно будет читать лекции? — Имя, фамилию, имя, титры, да? да? да. Врач-юрвит Неретин Сергей Викторович. И два психолога, каждый читает свои темы. Один у нас психолог Самбурский Дмитрий, и второй Владислав Полищук. Кто по здоровью? Врачи. Экология успеха? Экология успеха психологи именно читают, а вот по семейным отношениям врач Юрвет, и, и он же консультант по семейным отношениям. И по здоровью он. Да, он тоже и по здоровью читает. То есть три дня в неделю? Да. Спасибо, Яна. Ольга Михайловна, пожалуйста, Вам слово. Ну, лекции, семинары проходят в стенах Центральной городской библиотеки. Наши фонды ежегодно обновляются. Мы получаем очень много новой литературы, самой разнообразной тематики, в том числе по психологии. И, конечно, хотели бы, чтобы каждая книга нашла своего читателя. Каждой лекции, семинару библиотека готовит развернутые тематические просмотры литературы по тематике семинаров. Это психология взаимоотношений, детская психология, семейная психология, конфликтология, по правильному здоровому питанию, а нетрадиционные альтернативные методы лечения. Ну, тематика разнообразнейшая. Мы приглашаем всех к нам в библиотеку на встречу с психологом и на встречу, конечно, с книгой. Спасибо, Ольга Михайловна. Коллеги, ваши вопросы. А скажите, в прошлом году, это уже не первый год, да, проводится да. это мероприятие. Много людей принимало в нем участие? Ну, в прошлом году из-за того, что мы так начали, не особо повестили всех жителей города. У Нас на каждой лекции было до 30 человек. В этом году уже с первого дня нас посетило такое же количество с первого дня. То есть мы ожидаем побольше людей. В этом году мы оповещать будем через афиши в транспорте, в городском, в маршрутках. Точно так же просим сейчас помощи у наших властей городских. Мы писали письмо о том, чтобы нам выделили бигборд под, под социальную да, такую рекламу. Хотим людей пригласить, потому что темы действительно актуальны. Эти. Очень у вот, нас вот на семейные отношения самая востребованная на сегодня а, тема. Потому что статистика развода в Украине такова, что 50% людей разводятся. То есть из двух пар одна пара разводится. Очень актуальная тема. Вы тогда расскажете, да. эта тема актуальна, а более подробно, темы же лекции каждую неделю новые, да? Нет. Какие, например? Ну да, новые. У нас лекции не будут повторяться. Да, то есть они... какие, например, угу. по семейным отношениям, какие темы будем поднимать? Более детально рассматривается психика мужчины, псих... Псих... психика точно так же женщины. Нет, именно психика рассматривается. То особенности психики мужчины, особенности мужчины, потому что это совершенно да, противоположно. Из-за этого конфликты возникают, что каждый хочет, чтобы кто-то был таким, как он. Следующий момент рассматривается обязанности мужчины в семье, обязанности женщины в семье. Ну и по, это очень глубокая тема. Будут затронуты не только те, кто уже женаты, да, вопросы, вот не только для этого. Будут те, кто только пытаются строить отношения. То есть как в принципе правильно строить отношения. Как увидеть, встретила ли я действительно свою судьбу, то есть человека, с которым я буду семью строить, или это какая-то страсть, да, вот как бы какое-то мимолетное что-то произошло. Темы актуальны. У нас очень много подростков ходит, студентов достаточно многие но ходят на такие лекции и воспитание детей воспитание детей важная тоже тема, да очень да. важная тема потому что ситуации разные бывают. Да, никто не знает в каком возрасте как с детьми нужно обращаться подростки а вот семейные пары приходят вместе муж с женой на вот такие да, лекции приходят и семейные пары то есть опять таки ситуации психологии конфликтов да, в семье на почве чего не происходят, и даются решения не просто говорят о том что вот есть эта проблема а дают именно решение какое это вечернее время проходит занятия по выходным или вот как они еще будут? Вторник, ага. вторник, среда ага. и пятница в 6 часов вечера. Начинаются лекции. И продолжаются? До 8 часов вечера. Но у нас, это, как правило, лекторов до 9 практически да. не отпускают. Начинается масса вопросов. То есть вот эта обратная связь, и очень все живо происходит интерактивно. Еще вопросы? вопросы? Можно, я скажу. Да, пожалуйста. Я еще хочу сказать, что. Любой желающий может совершенно бесплатно почитать книгу по психологии, по правильному питанию, либо в уютном читальном зале, либо взять домой. У нас работают ксероксы, сканеры. То есть так как книгу купить сейчас дороговато, у нас можно воспользоваться совершенно бесплатно. И дополни, мы дополняем и разнообраз, можем разнообразить информацию которую преподносит психолог на лекции. То есть прям там можно уже взять и книжку, Да, почитать, можно сразу, да. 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 Это для для того чтобы было эффективно, нужно задействовать абсолютно все чувства. Да, то есть нужно увидеть, услышать, нужно тактильные чувства, да, что-то взять, почитать, подкрепить. Таким образом, действительно у человека эти знания они будут, возможно, реализованы. Она да, не просто послушал, ушел, имел в виду, а действительно, можно будет реализовать что-то поменять в своей жизни. Чтобы книжку взять, это нужно с собой брать какие-то документы, да? Ну, запись при наличии паспорта угу. первый раз. Ну, совершенно бесплатная. Запись бесплатная, и взять, почитать можно, все бесплатно. Залогов, нет, нет. Хорошо. Какой -то залог? Только документы, да? Записаться просто один раз при наличии паспорта и все. А дальше можете приходить, заниматься. Угу. Хорошо. Вопросов больше нет. Спасибо большое вам за пресс-конференцию и успехов.